За счет чего вот за два дня вам удалось, цитирую, вывести из не самого лучшего физического и психологического состояния команды? Ну, э, я вопрос понимаю, то, что мы участвовали еще в Студенческой лиге Украины, и задача там у нас уже никакой не стояла, нам было самое главное восстановить физические кондиции, поэтому мы играли в маленьком зале, э, там, где меньше, как говорится, потратили энергии и всего. Я сказал, чтобы не получили травмы, чтобы все были здоровы. Ну а то, что касается сегодняшней игры, я думаю, что там в раздевалке даже мы установку сильную не делали. Делали акцент на психологию, то, что последняя игра, э, хотелось ее закончить на мажорной ноте. И она для нас тоже была важна в том плане, что ретивник нас обходил сегодня он или завтра он там, я не знаю, не играет, и к ним команда не приезжает. Поэтому они находят, это принципиально, как бы у нас дерби с ними, поэтому все это очень спасибо ребятам. Они были заведены, играли по мужски, очень агрессивные и так далее. Насколько больше психологическое состояние плохое было или физическое у команды? Ну, э, все в игровом тонусе сейчас. Э, тренировки практически сводились к тому, что мы тут восстанавливались, стянулись, да, и практически ничего на тактикой, на технике ничего не работали, просто. Э, Держали игроков в тонусе. Но, знаете, психология тоже очень большой фактор, потому что все-таки, э, я думаю, что ребятам уже конец сезона, уже есть э, наигранные такие связки, комбинации, если они видны, то есть им интересно уже играть, они как бы уже меньше волнуются, поэтому я рад за них. Если оценить сезон, ну, в принципе, уже, наверное, можно делать оценку этого сезона. Зачет не зачет. Я не хочу спрашивать даже по пяти баллам. Ну касается, если э, турнирной таблицы, конечно, если смотреть. Итогов, э, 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 Я считаю, что это зачет, так как э, была задача э, ректора Анатолия Васильевича на то, чтобы играли одни студенты. Мы отказались от, э, как говорится, от Хавренко и вратаря, который еще мог бы очень много принести, как бы, пользы для команды, как и вратари, как, как бы, дядька в команде. Ну вот много, в основном одни студенты, один Петраков, как бы играющий тренер, остальные ребята студенты, поэтому мне очень приятно, особенно и игроки второго состава там вливаются в коллектив. Но ну, нужно время, поэтому я считаю, что мы в этом сезоне работали на пользу. Ну, еще и сезон продолжается, у нас студенческая лига, у нас плей-офф, и поэтому... Ну, я имею в виду чемпионат сейчас. Чемпионат за счет, за счет. А если взять по все-таки пятибалльной системе? Ну, если брать по пятибалльной системе, и так как мы раньше выступали, так как мы в первой лиге всегда боролись за призовые места, конечно, в этом плане, может быть, мы, мы опустились чуть-чуть. Из сколько у нас получается? Из 9. Не-не-не, а, игр 16, да? да? Да, 16, из 16 игр за какой, каким матчем вы гордитесь, а за какой вам стыдно? Да конкретно как бы сейчас не могу так быстро назвать. Как бы горжусь теми победами домашними. Все-таки мы играем для болельщиков. Мы и играем в этом зале для того, чтобы болельщик приходил тут очень приятно. Атмосфера вот это в первом плане. А то, что может быть каких-то плохих игр, там где были провальные игры и где игры, которые мы уступили, я сейчас конкретно не могу назвать. Ну тогда последний вопрос. Раз вы уже заговорили про болельщиков. Пятница, 17.00. Это для болельщиков? Да, после работы. Потому что все команды очень как бы противно к этому относятся. Ну, что... 17.00 это еще рабочий день. Ну, вы, если. Ну, я понимаю, вы если следите, все играют в час, в два, когда рабочий день, по пятницам просто. В субботу почему не играем? Потому что в субботу... Как бы, ну, зал должен, я так понимаю, зарабатывать деньги, поэтому и, и нам как бы неудобно. Домашние игры мы играем в пятницу вечером и два дня у нас. Мы играем на город, мы играем в студенческой лиге, поэтому очень плотный календарь, и ребятам надо как-то э, восстанавливаться. Поэтому вот все с этим и связано.